Представьте себе народ, который словно из ниоткуда появился 6000 лет назад в бесплодной пустыне между двумя великими реками. У этого народа не было предков, о которых мы бы хоть что-то знали. Не было родственных племен, а язык, на котором он говорил, не похож ни на один другой язык на земле, ни на древний, ни на современный. И вот эти люди, будто по волшебству, за считанные века изобрели почти все, чем мы пользуемся до сих пор. Письменность, колесо, первые в истории города, школы, законы. Даже то, что в часе 60 минут, а в круге 360 градусов, придумали именно они. А потом этот народ также загадочно исчез, растворился во тьме веков, не оставив после себя ни потомков, говорящих на его языке, ни ясного ответа на вопрос, кем он вообще был. Речь о шумерах, о народе, который многие называют родоначальником всей нашей цивилизации. Сегодня мы разберемся, откуда шумеры пришли, куда они бесследно исчезли и почему их язык не связан вообще ни с чем на свете. Мы узнаем, откуда взялась легенда о том, что шумеров всему научили боги, спустившиеся с неба, и почему правда оказалась куда удивительнее любого мифа. Досмотрите до конца, потому что часть наследия шумеров живет внутри каждого из нас прямо сейчас, а вы об этом даже не подозреваете. Начнем. Чтобы понять, насколько все это невероятно, надо перенестись в глубокую древность, на земли, которые сегодня относятся к территории Ирака. Там, на юге, между двумя великими реками, Тигром и Ефратом, лежала область, которую называют Междуречьем или Месопотамией. Место это было суровым. Летом невыносимая жара, скудные дожди, разливы рек, которые то приносили жизнь, то смывали все на своем пути. Казалось бы, не самое подходящее место, чтобы там зародилась великая цивилизация. Но именно здесь, на этой непростой земле, случилось то, что историки называют одним из важнейших событий в истории человечества. И произошло это так давно, что от нас, тех людей, отделяют целых 6000 лет. Время, в котором уместились и Древний Египет, и античность, и Средневековье, и вся новейшая история вместе взятые. Здесь возникла первая известная нам настоящая цивилизация. До шумеров люди по всему миру жили в основном небольшими общинами, деревнями и племенами. А шумеры совершили немыслимый рывок. Они научились приручать реки, строить каналы и орошать поля, и бесплодная равнина превратилась в цветущий край, способный прокормить огромное число людей. А сытость и избыток означали, что не всем теперь нужно было добывать себе пищу. Появились люди, которые могли заниматься чем-то еще – ремеслом, торговлей, управлением, наукой. Так на свет и родилась цивилизация в привычном нам понимании. И то, что эти люди создали дальше, поражает воображение до сих пор. Их города росли там, где прежде была лишь глина да тростник. Один из первых городов на земле, Эриду, шумеры считали древнейшим местом, где вообще зародилась цивилизация. Местом, куда, по их вере, знания спустились прямо с небес. Здесь впервые в истории люди в таком количестве стали жить бок о бок, за стенами по общим правилам. И это само по себе было великим изобретением. Начать стоит с их главного изобретения, которое, по сути, и запустило всю нашу историю. Это письменность. Именно шумеры одними из первых на планете придумали, как записывать слова. Поначалу они выдавливали на мокрых глиняных табличках простые значки заостренной палочкой, отмечая, сколько собрано зерна и сколько у кого скота. Но постепенно эти значки превратились в настоящую письменность, способную передать любую мысль. Ее называют клинописью, потому что значки складывались из маленьких клиновидных черточек. И вот что поразительно. Глиняные таблички, в отличие от бумаги, прекрасно сохранились в сухой земле на 1000 лет.
Поэтому сегодня мы можем читать то, что шумеры записывали 6000 лет назад. Их деловые расписки, их письма, их молитвы и даже их сказания. Именно шумерам принадлежит самое древнее литературное произведение, дошедшее до нас – знаменитое сказание о царе по имени Гильгамеш, отправившемся на поиски бессмертия. Кстати, именно в этом сказании впервые записана история о Великом потопе, о человеке, которого боги предупредили о наводнении и велели построить корабль, чтобы спастись. Она была записана за много веков до того, как похожий рассказ попал в более поздние священные книги, и это до сих пор поражает исследователей. А еще шумеры оставили нам первые в истории писанные законы, первые рецепты лекарств, первые карты и даже первое известное упоминание о варке пива. По сути, куда ни глянь в нашей повседневной жизни, почти всюду мелькает след этого древнего народа. Но письменностью дело не ограничилось. Шумеры построили первые в истории настоящие города, огромные для своего времени. Их главный город Урук был, возможно, крупнейшим городом на всей планете. В нем жили десятки тысяч человек, что по тем временам казалось немыслимым. Урук окружали мощные стены, которые по преданию возвел тот самый царь Гильгамеш. И внутри кипела жизнь, какой прежде не видел мир. Рынки, храмы, мастерские, чиновники, ведущие учет на табличках. Это был первый в истории человечества настоящий большой город. В центре городов возвышались ступенчатые башни-храмы, которые называют зиккуратами, устремленные к небу. Шумеры придумали колесо и повозку, изобрели плуг, составили первые своды законов, открыли первые школы, где мальчиков учили писать. Учиться письму было делом непростым и почетным, ведь знаков в клинописи насчитывались сотни, и на овладение ими уходили годы. Писцы, умевшие читать и писать, ценились на вес золота и занимали высокое положение в обществе. А еще они были прекрасными астрономами и математиками. И вот тут начинается самое интересное, потому что их наследие вы носите прямо на своей руке. Именно шумеры считали не десятками, как привыкли мы, а шестерками и дюжинами, и в основе их счета лежало число 60. Именно поэтому в одном часе 60 минут, в минуте 60 секунд, а полный круг мы до сих пор делим на 360 градусов. Все это придумали шумеры больше 5000 лет назад. Каждый раз, глядя на часы, вы, сами того не зная, пользуетесь их изобретением. Они первыми начали делить год на месяцы, следя за Луной, составляли календари, предсказывали затмения и вели подробные записи о движении небесных тел. По сути, шумеры заложили те основы математики и астрономии, на которые потом опирались все, кто пришел за ними. И вот теперь, когда мы понимаем, каким гениальным был этот народ, самое время задать главный вопрос. А откуда шумеры вообще взялись? И тут ученых ждет настоящая головоломка. Дело в том, что шумеры появляются в истории будто внезапно, сразу с готовой развитой цивилизацией. Обычно любой народ можно проследить вглубь веков, увидеть, как он постепенно рос, как менялась его культура, найти его более простых предков. Но с шумерами все иначе. Складывается ощущение, что они пришли на землю Междуречья уже умелыми строителями городов и знатоками письма, словно ниоткуда. Ученые даже придумали для этого особое название – «Шумерский вопрос», и спорят о нем уже больше века. Сами себя шумеры называли вовсе не шумерами. Это имя им дали гораздо позже, а черноголовыми людьми. А их великий город Урук вырос буквально на пустом месте и очень быстро, будто кто-то заранее знал, как строить огромные города, и просто взял и построил. И самое загадочное – это их язык. Языки народов обычно связаны между собой в большие семьи. Например, русский, английский и хинди, как ни странно, дальние родственники и восходят к одному древнему праязыку. А вот язык шумеров не похож вообще ни на один известный язык на планете.
Он не родствен ни языкам соседних народов, ни каким-либо другим, ни живым, ни давно умершим. Это одинокий язык, у которого нет ни братьев, ни родителей. И это одна из самых больших загадок древнего мира. Откуда пришел народ, говоривший на языке, не связанном ни с чем? Ученые спорят об этом до сих пор, и единого ответа нет. Одни считают, что шумеры пришли откуда-то с востока, из горных областей. Другие полагают, что они приплыли по морю, ведь в их мифах есть намеки на некую далекую родину за водой. А сами они действительно были прекрасными мореходами. Известно, что шумеры торговали с далекими странами, привозя товары за многие сотни километров, и умели ходить под парусом по рекам и по заливу. Третьи уверены, что шумеры всегда жили в Междуречье и выросли из местных древних племен. Но ни одна из версий пока не может объяснить все до конца, и в первую очередь тот самый одинокий язык. Сами шумеры на этот вопрос отвечали просто. Они говорили, что всему их научили боги, сошедшие к людям, чтобы дать им знания и порядок. Но об этом чуть позже. Не менее загадочна и вторая часть нашей истории. Куда же шумеры в итоге исчезли? Ведь сегодня нет народа, который говорил бы на шумерском языке и называл бы себя шумерами. Они словно растворились. Но в отличие от красивой легенды о внезапном исчезновении, здесь все было куда медленнее и печальнее. Шумеры не пропали за одну ночь. Их закат растянулся на многие века. Со временем на богатые земли Междуречья стали приходить другие народы, более воинственные соседи. Сначала их земли подчинил могущественный правитель, объединивший всю округу в огромную державу. Потом пришли новые завоеватели. Возвысились новые города, среди которых был и знаменитый Вавилон. Был в этой истории и краткий, яркий закатный всплеск, когда шумерские города в последний раз объединились под властью сильных царей и пережили короткий золотой век. Но и он оказался недолгим. На земли обрушилась долгая, страшная засуха, длившаяся, по мнению ученых, не одно десятилетие. Поля высыхали, люди уходили с насиженных мест, и один за другим великие города пустели. До нас даже дошел древний плач о гибели одного из великих шумерских городов, полный такой тоски, что и сегодня трудно читать его без сострадания. Люди тех времен своими глазами видели, как рушится их мир, и успели записать это на глине. И постепенно шумеры смешались с этими народами, растворились среди них. Их язык все реже звучал на улицах и в домах, его вытесняли языки победителей. Но вот что удивительно. Даже перестав быть живым, разговорным языком, шумерский не умер до конца. Еще почти 2000 лет после этого его продолжали изучать в школах и использовать жрецы и ученые как язык мудрости и веры. Примерно так же, как много позже в Европе веками пользовались латынью, давно переставшей быть для кого-либо родным языком. Была и еще одна чисто земная причина упадка. Те самые каналы, что когда-то напоили поля и дали шумерам богатство, со временем обернулись против них. Из-за постоянного орошения в почве накапливалась соль, и некогда плодородная земля начала истощаться, давать все меньше урожая. Добавьте к этому засухи и то, что своенравные реки порой меняли свое русло, уходя от когда-то цветущих городов. И великие города начали пустеть. Так, шаг за шагом, народ, подаривший миру цивилизацию, сошел со сцены истории, растворившись в других народах и оставив после себя лишь молчаливые руины да горы глиняных табличек. И вот еще удивительный поворот. О самих шумерах на долгие тысячелетия попросту забыли. Мир помнил Вавилон, помнил Египет, но о народе, который стоял у самых истоков, не осталось живой памяти. И лишь около 1,5 веков назад, раскапывая древние холмы, ученые вдруг поняли, что задолго до всех известных царств здесь жил еще один, куда более древний народ, о котором никто и не подозревал. Шумеров, можно сказать, открыли заново,
буквально выкопав из-под земли. И вот на фоне всех этих реальных загадок вокруг шумеров родилась целая теория, которую вы почти наверняка слышали. Теория о том, что шумеров и вовсе создали не на этой земле. Ведь как объяснить, спрашивают ее сторонники, что вчерашние дикари вдруг ни с того ни с сего научились строить города, писать и считать звезды? Не иначе, как им кто-то помог. И вот тут вспоминают о богах шумеров, которых те называли ануннаками. В шумерских мифах ануннаки – это могущественные небесные боги, спустившиеся к людям. И один писатель во второй половине XX века выдвинул сенсационную идею. Он заявил, что ануннаки были вовсе не богами, а инопланетянами, прилетевшими на Землю с некой далекой планеты. Якобы они прибыли сюда, чтобы добывать золото, а чтобы кто-то помогал им в этом тяжелом труде. Они с помощью своих технологий создали людей, то есть нас с вами. А заодно научили шумеров всем премудростям. Эта теория утверждала, что шумеры знали о планетах Солнечной системы то, чего знать никак не могли, и что где-то там есть еще одна скрытая планета, откуда и прилетели пришельцы. Идея звучала так захватывающе, что мгновенно разошлась по книгам и телепередачам. И миллионы людей поверили, что колыбель нашей цивилизации создали гости из космоса. Более того, с этой теорией связали и мрачные пророчества. Говорили, что та самая скрытая планета однажды вернется к Земле и принесет конец света. И целые толпы людей всерьез ждали катастрофы в назначенный срок. Разумеется, никакая планета так и не появилась, но легенда от этого только окрепла. Согласитесь, звучит эффектно. Но давайте разберемся, что здесь правда, а что чистый вымысел. И, к сожалению, для любителей тайн, правда куда прозаичнее. Начнем с главного. Все серьезные ученые, которые всю жизнь изучают шумерский язык и читают их таблички, единодушно отвергают эту теорию. Проблема в том, что автор сенсационной идеи, мягко говоря, очень вольно обошелся с переводами. Он брал шумерские слова и толковал их так, как ему было удобно, приписывая древним текстам смысл, которого там никогда не было. А ведь шумерский язык ученые разгадывали десятилетиями, сверяя тысячи табличек, находя одни и те же слова в разных текстах, и сегодня специалисты читают клинопись почти так же уверенно, как мы с вами читаем книгу. И ни в одном из этих сотен тысяч документов нет даже намека на то, о чем писал автор сенсации. На самом деле в шумерских табличках нет ни слова ни о космических кораблях, ни о добыче золота пришельцами, ни о создании людей в лаборатории. Ануннаки в этих текстах – это именно боги, такие же, как боги у любого другого древнего народа, которым молились и приносили дары. А та самая загадочная скрытая планета, откуда якобы прилетели гости, при внимательном чтении оказалась вовсе не планетой, а обычным словом из мифов, которое попросту неверно истолковали. Что же касается удивительных познаний шумеров, то и здесь нет никакой мистики. Да, они были блестящими наблюдателями и математиками, но знали лишь то, что можно увидеть на небе невооруженным глазом и вычислить собственным умом. Никаких тайных сведений о далеких планетах у них не было. И если вдуматься, настоящая история оказывается даже удивительнее выдумки. Ведь куда поразительнее не то, что кому-то помогли пришельцы, а то, что обычные люди своим умом и своим трудом всего за несколько поколений прошли путь от глиняных деревень до великой цивилизации с письменностью, городами и наукой. Вот это и есть настоящее чудо, на которое оказался способен человек. И, пожалуй, приписывать все достижения шумеров пришельцам даже немного обидно по отношению к ним самим. Ведь этим мы будто говорим, что человек на такое не способен. А шумеры всей своей историей доказали обратное. И тут стоит остановиться и понять главное.
На самом деле шумеры вовсе не исчезли бесследно. Да, не осталось народа, говорящего на их языке. Да, их города давно превратились в занесенные песком холмы. Но их наследие оказалось куда живучее их самих. Оно с нами каждый день. Когда вы смотрите на часы и видите 60 минут в часе, когда чертите круг и делите его на 360 градусов, когда пишете хоть слово, ведь сама идея записывать речь знаками пришла к нам в конечном счете от них. Когда едете на чем-то, у чего есть колеса. Во всем этом незримо живут шумеры. Получается, они подарили нам инструменты, которыми мы пользуемся до сих пор, спустя 5 с лишним тысяч лет, даже не задумываясь, кому мы этим обязаны. А еще они оставили нам первый в истории записанный крик человеческой души. В том самом сказании о Гильгамеше древний царь ищет бессмертия, страшится смерти, теряет близкого друга и в конце понимает, что вечная жизнь человеку не дана. Читая эти строки сегодня, спустя тысячи лет, мы вдруг осознаем, что тот далекий шумер чувствовал и боялся ровно того же, что и мы. И в этом, пожалуй, самое живое их наследие. А главные их тайны и правда остаются неразгаданными. Мы так и не знаем наверняка, откуда пришел этот народ и почему его язык не похож вообще ни на что на свете. Возможно, ответ все еще лежит где-то там, под песками Междуречья, на непрочитанных глиняных табличках, которых в музеях мира скопились сотни тысяч, и многие из них до сих пор ждут своего исследователя. Только представьте, целые библиотеки древнейших текстов лежат почти нетронутыми, и любой из них может однажды дать ответ на вопрос, откуда же пришел этот удивительный народ. Так кем же были шумеры? Не пришельцами и не творением богов, а удивительным народом, который первым в истории решился построить цивилизацию с нуля и подарил ее всему человечеству. Народом, чье происхождение и чей одинокий язык до сих пор остаются одной из величайших загадок прошлого. Они пришли из ниоткуда, изменили мир и растворились во тьме веков, но при этом остались с нами навсегда, в каждом нашем часе, в каждой минуте, в каждой написанной строчке. Может быть, в этом и есть настоящее бессмертие, которого так искал их царь Гильгамеш. Не жить вечно самому, а оставить после себя то, что переживет тысячелетия. И у шумеров это получилось как ни у кого другого. А как думаете вы? Откуда на самом деле мог прийти народ, говоривший на языке, не связанном ни с чем на земле? Напишите в комментариях свою версию, ведь эту тайну не разгадали даже ученые. И если вам нравится вот так, шаг за шагом распутывать великие загадки прошлого, оставайтесь с нами. Ведь история хранит еще очень много секретов, которые только и ждут, когда их наконец раскроют.